Всем привет, с вами Аура, и сегодня видео как не было 2 недели. Сегодня у нас будет вот такое необычное ну в смысле необычное. Сегодня у нас будет DIY. Сегодня мы приготовим чипсы, да. И что для этого нам понадобится? Первое. Картошка. Ну, можно 2, можно 1. Как кому захочется. Второе. Масло. И третье – это соль. Ну что, мы переходим к картошке. Первое, что нам надо, это помыть картошку. Открываем воду и моем. И теперь нам надо почистить картошку. И вот наши 2 картошки. И сейчас мы будем с помощью такой штучки их нарезать. Ну, чистить, как сказать. Вот я это и все сделал. Как-то много, да? 2 картошки. Я думала одну, но подумала, что это мало, а сейчас много. Но все равно. Пусть будет. А вот эти, которые я не могу порезать вот этой вот штучкой, ну, шкрепсти, я их порезал ножиком. Ну и сейчас мы будем, в принципе, их ложить на тарелку и потом ложить в микроволновку. Вот мы выложили. А, точно. Надо еще их посолить и налить немножко масла. Вот мы открыли масло и нальем немножечко. Ну, не знаю. О, много. И давайте соль положим. А соли можно положить на вкус. Ну, хватит. И теперь это надо все руками вот так помешать. Ну и теперь мы можем смело открывать нашу не духовку, а микроволновку и ложить картошку. Ну, просто перемешиваем все это. Все. Закрываем. И ставим мы Ой, что это такое? И поставили мы, короче, на 3 минутки. Ну, ждем. Тем временем я уже убрался. И давайте 6, 5, 4, 3, 2, 1 и можно. Картошка не сгорела. Так, горячо. Так, я взяла полотенце, чтобы было не горячее. Ой-ой. Ну и вот у нас картошка готова. Сейчас мы ее попробуем. Горячая очень сильно. Ай. Что, ну давайте вот так. Вкусно. Вкусная картошка. Очень вкусно, мне понравилась картошка. Тем более в микроволновке легко сделать. Да, ребята, и на этом все. Если вам понравился этот ролик, я думаю, вы поставите лайк, подпишитесь на канал и попробуйте тоже себе сделать такую картошку. И, кстати, напишите еще в комментариях, получилась ли у вас такая картошка, и мне очень будет приятно почитать ваши комментарии. Ладно, всем пока.